Привет, друзья! Ставьте лайки, а также обязательно пишите свой комментарий под видео. Поехали! Недавно сразу два артиста разорвали контракт с Константином Меладзе: Анатолий Цой из группы М-Бэнд и Ольга Миганская из Виагры. Продюсер Игорь Матвиенко знает, почему так произошло. В 2013-м Меладзе сменил участниц группы Виагра. В состав коллектива вошли Эрика Герцог, Анастасия Кожевникова и Миша Романова. Через несколько лет двух последних девушек сменили Ольга Миганская и Ульяна Синецкая. Но и этот состав не продержался долго. В сентябре этого года Эрика покинула Виагру. Певица планирует начать сольную карьеру. Вслед за ней из коллектива ушла Ольга. Девушка не имеет претензий к продюсеру. Миганская лишь поблагодарила его за сотрудничество. Расставание Константина Меладзе и Анатолия Цоя тоже было мирным. Но массовый побег артистов как минимум выглядит странным, считают многие. Продюсер Игорь Матвиенко, напротив, ничего удивительного в этом не видит. По его мнению, уход певцов во многом связан с пандемией коронавируса. Нет концертов, выступлений, соответственно, нет гонораров и возможности заработать, объяснил Матвиенко. Игорь не осмелился предположить, когда шоу-бизнес заработает так, как раньше. Ситуация с распространением инфекции по-прежнему остается напряженной. К слову, 9 сентября состоялось слушание по громкому делу о плагиате песни «Кукушка» Виктора Цоя. Вкратце напомним, в 2010-м певица Ольга Кормухина сделала переработку легендарной композиции. Получившийся результат она показала сыну лидера группы «Кино», тот его одобрил. Спустя 5 лет вышла новая версия песни, исполненная Полиной Гагариной. Композитор Константин Меладзе создал для «Кукушки» новую аранжировку, однако в 19-м Кормухина заявила, что композитор украл у нее идею вокальной фактуры, темпа и инструментального фрагмента песни. В итоге артистка обратилась в суд. В учреждении сочли нужным привлечь Константина Меладзе к резонансному процессу, так как ни ответчик Гагарина, ни наследники Цоя не могут предоставить никаких документов об истории переработки версии Меладзе. Ко всему прочему, во время выхода фильма их права оформлялись на основании недействительных договоров. Следственно, необходимо заслушать комментарии Константина и посмотреть его документы, прокомментировала ситуацию представитель Ольги Кормухиной Валерия Рытвина. Вообще, Ольга Кормухина подозревает, что сторона Полины Гагариной пытается слишком углубляться в права и отходит от сути спора, вопроса о плагиате, тем самым уже год уводя суд в сторону. Так или иначе, следующее заседание назначено на 25 сентября. Ранее в дело вмешался сын Виктора Цоя. В официальном документе мужчина пояснил, что Гагарина исполняет композицию на законных основаниях, поскольку аранжировка, написанная Меладзе, уникальная, а Ольга Кормухина, оказалось, вообще не может претендовать на «Кукушку», поскольку ее авторство нигде не отражено. На этом я с вами прощаюсь. Подписывайтесь на наш канал, жмите на колокольчик, а также не забудьте перейти на наш сайт «Новости в мире», странички в Instagram и Facebook, ссылки в описании.